Раньше, раньше, чтобы водителя найти, надо было ходить, просить человека. А сейчас, что человек приходит в день. Понимаешь, потому что разформировали все журавки и фирмы, все порвали, все разорвали. То, что это как бы взяли, разбомбили тот пристан. Зачем надо было делать? Не надо было это отдать интернату, это все. И была красота, и красиво все. Ладно, закрыли это. Давайте будем говорить проще. Я видел, как строилась набережная. Леша выезжает с Киева. Все руководство ага. наше стоит вот ага. там, под этим самым, жду и кирпичики слаживают. Да это был бомба, что человек, когда были, почти минуты, вы не минуты. Не минуты. Не завтра мы помиримся. Я не считаю, что россияне хуже, понимаешь? Я служил на, на флоте, там, три года, и все, что ты хочешь? Завтра мы помиримся. Что тогда вы будете говорить? А ну что тогда? просто, сейчас опять угробим все. Сейчас все производства, смотрите, с какой